История основана почти на реальных событиях. Я, как обычно, сидел в своей комнате, играл в игры и т.д. Вдруг я слышу очень приглушенный стук в мою входную дверь. Выйдя из комнаты, я я услышал странный скрежет, который исходил от проводки. И вдруг я просто испугался. Он был очень, мол, прост. Ошибись дверью. Я подумал, пройдя в коридор, я стал стоять на входную дверь. Как вдруг я снова услышал этот стук. Подойдя к глазку, я посмотрел в него, но ничего не увидел. Подойдя от входной двери, я снова начал на нее смотреть. Смотрел так, смотрел. Вдруг снова заискрилась проводка. Я посмотрел на лампу. Ну что ты меня пугаешь? Господи, говорил, надо заменить проводку. Честно говоря, я не думал, что что-то прям может быть такое прям страшное. Всего-то 10 часов ночи, ну, подумаешь. Ну, я, конечно же, не трус. Я пошел на кухню, взял нож и стал ждать. Я снова смотрел на лампу. Как будто бы чего-то ждал. И вот чудо, оно произошло. Оно просто начало мерцать. Господи, нет. Нет, господи. Как вдруг она полностью потухла. Кромешная тьма. Я пытался молчать как можно дольше, но... Она снова загорелась и продолжала гудеть. Ну да. Как вдруг... Снова я услышал этот стук. Подойдя к глазку, я снова никого не увидел. Я отошел от него. И снова стал пристально стоять на входную дверь. Смотрел я так минуту-две. И вдруг снова услышал по ней удары. Опять подойдя к входному глазку, я ни хрена там не увидел. Ну просто подъезд, но там не было никого. Я смотрел в глазок. Постучали, я смотрю в глазок, а там никого нет. Я понял, он просто лежит. Ну, открываю я дверь спокойненько. Но там никого. Отойдя от входной двери, я замер. Стук продолжался. Как вдруг все погасло. Погасло, но я продолжал стоять на лампу. Она единственная как будто бы работала. Как вдруг и она перестала работать. Я пулей побежал в свою комнату, освещая дорогу телефоном. Поднимаясь по лестнице, я услышал, как открылась входная дверь. Этот скрип. Такое чувство, как будто бы он прямо вот рядом со мной. Вот я нахожусь в своей комнате. Лампа освещает еле-еле. Я снова слышу стук. Уже
дверь моей комнаты. Пробки выбило, все выключилось, но одна лампа, которая служила мне ночником, только работала. Как вдруг и она открылась. Жуткий скрип. Я забился в углу комнаты и закрыл глаза. Немного приоткрыл один глаз и увидел силуэт в дверном проеме. Как вдруг и ночник тоже потух. Тишина. Я не знал, смотрит ли он на меня или нет, рядом ли он со мной или нет. Я уже было подумал, что это мой бредовый сон. Но не успел все понять, я почувствовал возле себя дыхание и открыл глаза. Эй, ну а если тебе понравился этот ролик, то подписывайся на мой канал. Кнопочка находится прямо посередине. Слева ты можешь посмотреть предыдущий ролик, а справа самый популярный ролик на моем канале. Ну что ж, большое тебе спасибо за просмотр и удачи, пока!